моя ненаглядная драгоценность. Я часто сажусь за рояль и сочиняю музыку, и при этом вижу мысленно пред собой твое личико. Мое воображение рисует предо мной твои очертания, твои реснички, бровки, глазки и слегка приоткрытые губки. И я начинаю играть на рояле, представляя, что у меня нет никаких иных способов, чтобы признаваться тебе в любви, как только лишь в музыке. Знаешь, я записал таким образом несколько своих произведений, и они получились такими нежными, такими чувственными, такими проникновенными, что я должен рассказать тебе одну необыкновенную историю, связанную с моим другом. Он как-то сел в мой автомобиль, и был самый разгар рабочего дня. Мой друг выглядел весьма по-деловому собранным, и, знаешь, он попросил поставить в машине какую-нибудь такую спокойную мелодию, чтобы ему можно было бы как-то расслабиться перед важной встречей. И я решил, что сейчас самое-самое подходящее время, чтобы включить ту самую музыку, которую я сочинил о тебе. Мой друг сидел справа от меня, и я не видел того, что происходило с ним в тот момент, потому что я был сосредоточен на управлении автомобилем. Моя музыка звучала необыкновенно нежно, потому что я по-другому не умею признаваться тебе в любви, кроме как в нежных нажатиях клавиш пианино. И уже по окончанию мелодии мой друг внезапно попросил меня остановиться. Я очень быстро вышел из машины и вернулся только где-то минут через 15 с красными от слез глазами. Я спросил у него, все ли у него в порядке, и он, знаешь, он мне ответил: Лео, у меня год назад произошел развод с женой, и я никак не мог прочувствовать всю боль от того, что произошло в те дни, когда мы с ней расстались. Я не мог плакать об том событии, я все заглушал в себе эти воспоминания о днях, когда нам с ней было хорошо. Но в тот момент, когда зазвучала твоя мелодия, у меня слезы ручьем покатились из глаз. И знаешь, это было такое облегчение — плакать по моей жене, которую я когда-то любил, и которая когда-то любила меня. И в тот миг я понял, что моя любовь к тебе, помогающая создавать музыку и писать письма с признаниями в любви, способна изменить этот мир и сделать его добрее. А что может быть благороднее этой цели, моя хорошая? Я люблю каждую родинку твою, каждый пальчик. Каждая капля тебя драгоценнее любого дорогого напитка, каким бы он ни был. Ты всегда вкуснее, всегда желаннее, всегда невосполнима и незаменима. Ты рождаешь небывалую чистоту, которая дает мне силу совершить то, к чему я был призван от создания мира. Я так люблю дышать твоим благоуханием, когда нежный аромат тебя наполняет мои легкие, пропитывая мои волосы, оставаясь на моих губах, когда я целую тебя. Это поистине блаженство быть настолько близким к тебе. Да, милая моя, пусть все это станет нам позволительно. Пусть ничто не помешает нам быть такими свободными, такими раскрытыми друг перед другом, потому что это наше время. Мы даны друг другу на этой планете. О, если бы ты знала, как я жду дня, когда все эти мои слова смогут стать реальностью, а не только написанными на листах бумаги. Когда ты поднимаешь свои реснички и смотришь на меня, то во всем этом во мне будто бы все взрывается нежностью, охватывая всего меня, бросая в жар.
Твой взгляд такой ласковый, такой говорящий, что даже если ты просто молча смотришь на меня, и все вокруг становится иным. Мебель сглаживает свои острые углы, пол превращается в зеленую травку, а потолок становится открытым звездным небом, и только ты в самом центре всего мироздания, такая соблазнительная, такая хорошая, такая изнеженная ласками моими, что я хочу только одного — обнять тебя своим взглядом, своими речами, своими помыслами и тихо произнести тебе: как ты красива сегодня, девочка моя. Только ради этого одного стоит жить, даже если ничего другого хорошего в моей жизни не случится никогда. Только одна вот такая встреча с тобою — это повод благодарить небеса за то, что я здесь родился и смог это испытать. Этот фантастический трепет души моей, взволнованный тобою, моей единственной женщиной. Меня никогда не будет там, куда не захочешь пойти ты. Я выберу только то, что усладит твой вкус, потому что я хочу порадовать тебя. И если ты любишь абрикосовое или миндальное мороженое на ванильной вафле, то я съем его вместе с тобою, хотя я не особо-то люблю все эти сладости. И если мне предоставится выбор поехать на любые моря или океаны, то я выберу только те моря, где пролегли твои следы на морском песке. И я хочу слышать тех же птиц, которых слушать любила ты при утреннем рассвете. Я отыщу ту же посуду, те же чашечки, из которых ты пила водичку, потому что так мои губы прикоснутся к той же каемке чашечки, к которой прикасались твои губки. И я хочу услышать голос ветра среди шумящей листвы лишь потому, что ты тоже разговаривала с этим ветерком. И пусть мои глаза сфокусируются на тех же самых световых огнях вечерних улиц, которые ты созерцала и в предвосхищении сфотографировала их себе на память. И я хочу почувствовать в своем горле тот же ком от накатывающей нежности к самым близким и родным людям, как это бывает иногда и у тебя, ведь ты все та же хрупкая девушка с большим и добрым сердцем. Мне не суждено прожить ни одного дня без тебя. Я пробовал так жить, и у меня ничего не получилось. И лишь в те минуты я живу, когда мое сердце возле тебя.